Надзвичайний з'їзд партії регіонів, що відбувся в Донецьку під назвою Сильний Донбас Єдина країна. Зараз ми його обговоримо. Наш гість це політичний оглядач Сергій Висоцький. Доброго дня, дня. прозвучало багато тез. Зараз ми їх розберемо. Давайте почнемо з найголовнішого. От виходячи з виступів доповідачів назви з'їзду, хотілося б зрозуміти, навіщо регіонали, які зараз відверто грають на руку Кремля, прикриваються заявами про вболювання за унітарну Україну. Очень хочется, знаете, об этом рассказывать голосами Януковича как-то вот так вот. Ну, потому что после просмотра этого совкового в общем, карнавала немного плохо становится. Ну, ладно, дело не в этом. А, дело в том, что фактически этим съездом партия региона выставила область на торги, Донецкую область. То есть единая Украина в повестке дня стоит почему? Потому что и, и, вот тот план, который они предлагают, это план не федерализации, а феодализации фактической страны. То есть о чем они говорят? Дайте нам бюджетные полномочия. Бюджетная оставьте, на... да. анатомия, автономия, да. бюджетная автономия в унитарной краине. Это да. прозвучало. Да, бюджетная в автономия в унитар, то есть оставьте нам все деньги, которые тут производятся на Донбассе, все схемы, все налоговые оптимизационные какие-то схемы нам, мы тут будем Донбасс и дальше доить. Вот и за это мы, мы вам поможем э, э, в борьбе с этими мест, ну, понятно, с диверсантами и так далее. То есть они прямо так не говорили, что мы поможем в борьбе с Россией, с российскими диверсантами, с сепаратистами Взагали, Местными. Про российскую агрессию жоден из да, да. ничего не казал. Они, они не, не, так вообще что там нету диверсантов, нету армии. Это как будто эти мирные скалашниками протестующие в, России, в форме российского спецназа ГРУ. Это полная шизофрения, честно говоря. И хочется этих всех людей, я не знаю, передушить, честно говоря, своими э, руками. Ну, вот. То есть это такая оферта. Оставь Киев, оставь все как есть, дай нам бабла, дай нам возможность доить Донбасса дальше, это как мы делали 20 лет, и грабить его, и мы, может быть, поможем тебе с этими проблемами. Но у меня большой вопрос возникает, а есть ли этот товар у партии регионов? То есть они предложили Донецкую область как товар и Путину одновременно, судя по всему, и одновременно Киеву. Властная, и сейчас а за это торгуются? А вот, э, был ему? Ну, я не знаю. Я, я, не знаю, кто там контактер сейчас. Очевидно, контактёр контакты идут через Януковича. Они каким-то образом в Ростове или ну, там, через Калей Януковича это все координируют. Портнов сидит в Москве, пишут новую федеральную конституцию для Украины, которую должны утвердить на референдуме. И при этом слово федерализм не звучало, это такое что и, и слово табу теперь а вот, если, регион. а вот если как бы им сейчас Киев не пойдет навстречу, тогда можно говорить о федерализации и так далее, об эскалации конфликта. Но вопрос в другом. Вопрос в том, а есть ли у партии регионов тот товар, который они обещают? Контролируют ли они Донецкую область, на границе с которой фактически стоят э, там э, пять дивизий, да, или сколько? Где-то так, по-моему, пять дивизий. А в российских... нет, как минимум одна дивизия, ди, э, с ну там, там не дивизия, ну, где-то пару батальонов, похоже, уже есть. Да. Причем высококвалифицированных диверсантов мы видим, как они, э, в общем-то, неуловимы. Они какие-то, как, как, как тени неуловимые, там рыскают. Вот это профессиональные люди, которые, очевидно, Видно, прошли чеченскую кампанию, знают э, навыки продвинутой э, продвинутых диверсионно-разведительных операций и, в общем, наводят там шороху. Вот. Поэтому у меня большой вопрос к партии регионов. Ребята, а вы не блефуете? Да? Вы уверены, что вы контролируете Донецк? Или вы нет? Если вы контролируете Донецк, то почему у вас горюшники захватывают уже мэрию? какую-то Если вы контролируете Донецк, то почему у вас по указанию Александра Януковича местные бандюки, которые подчиняются, до сих пор захватывают там что-то в других городах? Вот. Где вы? Где ваша вертикаль власти? Зрешто, ось цей однофамилец колышнего министра внутренних справ Захарченко. Чему он з'явився в будинку Донецкой міськради, а в той час секретарь Донецкой міськради выступает на цьому съезде и рассказывает, про, что все под контролем, все нормально. Поэтому, но ощущение того, что эти люди которые сидели на съезде, являются стопроцентной пятой колонной, у меня есть. Потому что родиной торговать вообще-то нельзя. Я им хочу напомнить. Да если для вас Украина это Родина, едино, сейчас что, боритесь за нее, помогите, а потом будем договариваться мирно. А извините меня, идти в подстилки к террористам и к Кремлю, и потом предлагать нам, да давайте мы из этой подстилки как бы выберемся, и, наверное, что-то продолжим. Это, знаете... Якщо це звернення до Києва, то в такому випадку як ми можемо прокоментувати визначення перемоги майдану як збройного повстання, наголошення на нелегітимності діючого уряду. Тобто, це в принципі риторика Путіна. Ну як, ну це це навіть не збройне повстання, не знаю, а, а збройне збройна... зміна... збройний переворот. Збройний переворот, І паралельно. Заперечення легітимності і професійної придатності чинної влади. А, ну слушайте, это королевство кривых зеркал обычно, ну как можно полный бред э, комментировать, то есть если у них ГРУшники захватывающие э, уча отделы МВД городские, это мирные протестующие, а ребята, которые шли по институтски с деревянными щитами, это вооруженная хунта и вооруженные эти экстремисты какие-то, которые с щитами шли на автоматы вот, и с дубинками, то ну что, это просто это, это королевский кривых зеркал. Это люди без совести, без чести, без какого-либо понятия вообще о какой-то морали, а этике элементарной. Ну, какой-то, знаете, может быть, не на продвинутый уровень, но на уровне инстинкта. Все-таки каждый нас чувствует, что такое хорошо, что такое плохо, и с базовых каких-то вещей. Вот это вот этих людей просто все трофироваться не хотят сидеть, грабить Донбасс и дальше. Вот. Они хотят, там, да, чтобы эти люди были их рабами. Они хотят этими рабами управлять. И вот ну, фактически это сама по себе эта сделка аморальна. То есть если Киев идет на эту сделку, это сделка глубоко аморальна. Торговство, это торговля рабами. Понимаете? Вот, то, я не понимаю, как то, мы можем то, это мы я так разумею что регионалы хотят сидеть на двух стельцах. На э, украинском и на, на российском. Вот, например, Заявив Микола Левченко сьогодні щойно на цьому зібранні, mm -hmm. а він очолює Донецьку обласну організацію. Фактично, він був головуючий на цьому зібранні з'їзді. А він заявив, що буквально процитую тим, хто призиває Донбас вийти із України. Я хочу сказати, що це те саме, що випргнуть із окна 10-го етажа, якщо нам не подобаються услуги ЖЕКа. То есть я под этими словами могу подписаться под каждым словом. От, а и одновременно говорится Олег, про военные повстания. Что это Вы понимаете, е? что просто, грубо говоря, у таких полностью беспринципных людей, как господин Левченко и его комарилия, вот, типа Лены Бондаренко, депутата народного и прочих. Я не могу никаких цензурных слов по отношению к этим людям употреблять. У них просто атрофировано любое понятие о принципах. Но ну, сегодня они говорят так. А завтра, грубо говоря, они поймут, что Киев на эту сделку не идет, съездят в Москву. и вы Что туда, можно из, из 12, да, что, что можно уже, да, вот, мы потребовали, а хунта не слышит. И только единственный способ спасти народ Донбасса от геноцида, это отделиться. И, ну, почему? Они же меняют черное на белое, белое на черное, как... Але Ніколаєвна Герман... Чи може бути Очень така риторика про унітарність? бути от Просто прикриттям від, наприклад, кримінального переслідування станом на зараз? Ну. Я не уверен в себе. Ані, понятное дело, вижидають. Взагалі, Они це вождають. просто, просто політична тріскатня да. і придратися, умовно кажучи. правоохранным органам до этих слов да, взаимодействовать? Ну, не, не можно? Нет, нет. Не, не то есть, можно званевать это если, если, да, если Царев, это человек, который взял на себя, очевидно, какой-то индивидуальный подряд от Кремля, вот, и он ездит к этим э, чудакам в Донецкий облсовет захваченный, выступает за федерализацию, за присоединение Кремля, В открыто это все говорит. Вот, то это один подряд. Здесь какие-то контакты есть с Москвой напрямую, наверное, через Януковича наверняка, но это донбасская элита, в общем-то, поскольку она взращивала вся по законам бандитского времени. Она прекрасно понимает, что когда более сильная бригада извините меня, заходит на твою территорию, а ты заведомо более слабая бригада, то это более сильная бригада у тебя отжимают все ларьки. И, конечно, в их представлении Кремль это какая-то не то чтобы более сильная бригада, это целая коза ностра организованная, которая придет и их там не будет. Так же, как сейчас, нет очень многих бизнесменов в Крыму, которые теряют свой бизнес, пусть даже они поддерживали Россию, пусть они кормились на этой российской всей тематике. Но пришла Россия, они больше не нужны. Нужен их бизнес, нужен их пляж. Нужна і гостиниця. все там повне піділилося собственності в Криму. Тоже саме на що сантанбас дуже багато говорилося також про російську мову. Це таке умисне перебільшення мовної проблеми. Ясно, що це через бідність власне арсеналу. Але скажімо, от нещодавно навіть там голова об'єднання гірників висловився з приводу того, що ну от задовбали насправді з цією російською мовою. Тобто, чи працює ще чи працюють ще ці методи на Донбасі взагалі незвичайних людей? Чи вони діють? Я думаю, що це вчорашній день, насправді. Тобто, вся ця риторика це вчорашній день. Але вони чомусь якби, намагаються, якби. Я по-настоящему не знаю. Я просто не знаю вообще, о каком языке может идти речь, когда у тебя оккупанты стоят на главной площади твоего города. То есть в этом случае либо ты с оккупантами, вот, и ты их поддерживаешь, либо ты их не поддерживаешь, но, может быть, боишься выйти просто открыто об этом заявить, но уж точно дело уже не в языке. Вот, вот в чем проблема этого съезда, как Олег правильно сказал, что нет вообще ни слова о российских дивер диверсантах, которые топчат Донецкую землю. Олена Бондаренко сказала, это обычные нормальные люди, которые нас учат, лечат. Що цікаво, це всі люди, яких ми знаємо ні понаслишки, ось так. Тобто визнала, що вона з ними зв'язана. Я так зрозумів. Це якраз до... Вони її не тільки вчили, але й лікували. До, так сказати, по звернути да. увагу СБУ і Генеральної прокуратури. Так, да, я таке впечатлення, що лічили-лічили і Лену не долічили. Да. Ну а ось, до речі, це генерування міфу про обворовування Донбасу. Наскільки це є власне дієвим? Ну, це ну, дійствовало 20 років. Вот, я, я по-настоящему не знаю, ведь у нас не было детальной социологии, глубинной социологии, проведенной, в принципе, в Украине она давно не делалась, потому что коммерческая, коммерческая, социология вся была чисто электорального типа, а глубинного исследования общественного мнения, общественных фобий, общественного сознания и какого-то матрицы сознания там, в разных регионах, тем более, не проводилось сто лет. Я не знаю, насколько это действенно для Донбасса или не действенно, потому что, по идее, ну, здравомыслящий человек должен понимать, что если тобой правит 20 лет одна и та же группа людей, вот, начиная с Януковича, не дай бог, там еще когда-то увидеть вообще, чтобы он там уже и да, ну, понятно. А, ахметов и прочим. Да, то, есть, если у тебя очень плохо живется 20 лет. При этом тобой здесь правят 20 лет, а не те же люди, значит, виноваты они. Но почему-то у ребят с Донбасса постоянно в риторике простая идея, что виноваты все, кроме самих донецких. Да? То есть, Донбасс вот, кормит да. Украину. И при том, что Пан Тарута, новый губернатор, Навів, якби статистичні дані, чітко було сказано, що Донбас є дотаціонним регіоном. Причем вот ВИН был таким 23 Да, это, это всегда так было, понятное дело. Там, государственные шахты. А почему дотационные, тоже понятно. Потому что оптимизируются схемы угольные. Вот. И та прибыль, которая... Они по-настоящему работают. Они работают в... Они могли бы работать с прибылью. Но для того, чтобы а была прибыль у шахт, Да. Чтобы была прибыль, нужно убрать угольные схемы. Когда уголь продается ниже себестоимости, на там, да, через какие-то прослойки посредников на э, там, заводы определенных людей. В том числе, которые были связаны с Януковичем. Например, например, за, ты это и бизнес крышевал, и Александр Янукович, и Юрий Иванович. Да, да. Всем это уже известно. Вот. Поэтому вот это, вот это по-настоящему, это хунта настоящая. Вот она грабит Донбасс 20 лет, при этом всегда виноват кто-то другой. Юля, Оранжевый, Киев, Американцы, еще кто-то. То есть, по идее, за 20 лет можно уже догадаться о чем-то. Но если люди не догадываются, значит, я не понимаю, как они мыслят. Вот, вот правда. Правда, я не понимаю, как они мыслят. Я не понимаю, как можно приветствовать российские там, войска на своей территории. Значит, наверное, что-то там, какие-то процессы глубинные происходят, все-таки до конца нам непонятно. Это вопрос для социальных психологов и для э, социологов. Ну, речи, много э, мест в доповедях занимало наглошение на несправедливом ставлене по отношению до, до сходу и партии регионов. В прозвучали такие тезы. Партия регионов обращала внимание власти неоднократно и предупреждала о Следствиях, но нас только обвиняли в убийстве небесной сотни и грабеже страны, тому, за словами регионалистов, и выник народный протест. А, подруга, почему на Майдане мирное справедливое противостояние, а у нас сепаратисты нас Маша, пугают Маша, и пытаются уничтожить? Вот правда, я не понимаю, как мы, как комментировали брешь шизофреника. Ну, то от ми зараз обговарюємо. Вот Читайте, що ми зайшли в Павловську больницу, вот записали чей-то монолог о том, какие-то голоса, что-то говорят, и пытаемся раціонально рассуждать. Ну я правда не понимаю, как это все это так можна все ж таки відзначити наявність багатьох спільних тез останніх Кремля і тих доповідачів, які виступали сьогодні. Зокрема, це звинувачення в ангажова... заангажованості і необ'єктивності українських змі. Про це буквально сьогодні сказав офіційний представник МЗС Росії Олександр Лукашевич. в Україні наблюдається зажим средств масової інформації, гражданського общества, а також препятствия роботі преси. Про це ж сьогодні говорила Олена Бондаренко: Українські ЗМІ працюють як під копірку, мене не пустили на шустера і так далі.

Вот кто его, кто вас не, почему он вас не услышал? Почему Янукович вас не услышал, ребята? вот, почему Ахмета вас 20 лет не слышит? Ну, что это за бред? Как это можно комментировать? Вот. А по поводу общих тезисов с Кремлем и отгажированности СМИ, ну, ну, конечно, мы все понимаем, что Дима Киселев, извините, пожалуйста, Дмитрий Киселев, ну, вот, самый объективный, честный в мире журналист, говорит только правду о том, как Россия может превратить в радиоактивный пепел США. Ну, ну, ну что сказать. Это игра в два, в две. То есть они повторяют тезисы Кремля для того, чтобы Кремль понял, что они не, не чужие, а в чем-то свои, и с ними можно о чем-то, если что, договориться. И они делают какой-то лаверды Киеву, мол, вот ну мы за унитарную страну. А дальше торгуются. А проблема в том, что Украина нечем торговать. Это все, деградировала вся система государственная. Нету государства в Украине, нету финансовой системы, нету бюджета. За счет чего с ними торговать? Их нужно выводить из тени, нужно закрывать убыточные шахты, нужно схемы все эти жесточайшим образом пресекать. Вот. А Донбасс в составе унитарной Украины Котори роботують по старим правилам, оптимізують налогі, ти рітугальку да ти шушукається з Москвою, Це угроза України. А Поэтому... зрештою, чому вони, от багато хто очікував, що вони закличуть на підтримку усіх сепаратистів, може навіть звернутися до пана Путіна, взагалі оголосять Донецьку народну республіку, але все ж таки. Такі досить проукраїнські прозвучали тези. І в резолюції вони закликали тих озброєних людей здати зброю, і, звичайно, що навести треба лад правоохоронцям. І, і неля Штепа про це говорила, і про це прозвучало в резолюції. От чому Это ось понятно, ось так потому, от что... вони почали здавати назад? Ну як вам скажуть здавати назад? Вони прекрасно розуміють, як, в общем-то, люди, які ведуть. Чи бояться арешт? хазяйственну діяльність. не один год, что в принципе производственный цикл украинский он невозможен без других областей. Ну невозможно отделить Донбасс от Кривого Рога. Вот. Если туда зайдет Россия со своей армией, значит донецкая вся вшивая элита, извините меня пожалуйста, она не будет никому нужна. Потому что придет какой-то дядя Абрамович или дядя Потанин и заберет все эти заводы себе. А как заберет? Ну просто возьмет и заберет. там, Не знаю, Ахметова посадят в бутырку. Какую-то или еще куда-то, потому что у нас что-то Ну да, неважно. И да всех ведь. этих ребят. Вот, а с другой стороны объявить какую-то Донецкую республику отдельную, значит могут перекрыть кислород на уровне производственного цикла. А что они будут делать там без вот этой цепочки уголь, металл, газ, металл, уголь или сырье? Мы взяли все. сбагачивали комбинаты Ахметова на территории Донбасса. Да, Поэтому, конечно, если они отделяют Донбасс и поддерживают для Донбасса, все, весь бизнес опрокидывается. Поэтому ребятам интересно, что просто сидеть воровать как дальше, но при этом быть в рамках унитарной страны, что? Щоб ущерб ніс не карман, а бюджет всієї України. Сергій ну, як всі можемо джет? прокоментувати заяву про те, що основні протестні акції попереду. Така заява прозвучала, ну, как, і насправді. Как угроза банальна. Ну, угроза Тобто вони впливають якось на цей процес, вони ще знають Смотрите, щодо якщо планів. Ми, якщо в структуре цих протестів, если в принципі активна база протесту, где-то ми там з ребятами садимі, считали, не превышает где-то 7-8 тисяч людей по всему Донбасу. Это край з 9 мільйонів. населения на минуточку. То в наибольшем месяце это до 2000? Ну, до 5. До 5 в Донецке было. Значит, из них остаются реально там на площади или реально участвуют в каких-то захват, захватнических э, действиях, ну, может быть, 20-15% идеологических. Ну, это, это до 1000 людей, которые, правда, идеологически заряжены, бесплатно выходят и, э, ну, вот, вот что-то действуют. Остальные это либо диверсанты ГРУшные, либо эти бандитские бригады. То есть это люди, которые нанимают за деньги по этим окраинам бедным. Это люди, которые вписаны какую-то вот бандитскую сеть э, авторитетов уголовного Донбасса, которые напрямую всегда были заточены последние годы по Сашу Януковичу. Ну, то есть, о чем мы говорим? Какой народный протест? Я не вижу 9 миллионов человек, я не вижу даже 10 тысяч людей на митинге там, в Донецке за Россию. Где это? хотя бы 10 тысяч? Это город с 2 миллионами населения. А уж не говоря про ситуацию Киева, когда, извините, 1 декабря выходит 800 тысяч людей на площадь. И пишет весь центр. Сергей, глобальное вопрос. Какие ваши ожидания на ближайшие несколько дней? Я вообще не, не, не... Я теряюсь, честно говоря. Я, я не, не могу прогнозировать сумасшествие. Вот. Как принимает решение Путин, мы не понимаем. Это знает только Путин. И, очевидно, он сам не знает, что он сделает завтра уже. Потому что это, видимо, происходит под настроение. А ну, насколько я... завтра может... Че, отбудется Женевская конференция? Ну, есть э, такая идея, что они попробуют ее сорвать. Таким образом организовав ночью какие-то масштабные там, провокации, действия, жертвы, может быть, на Востоке. А вот может произойдет, вот, а может не произойдет. Посмотрим. посмотрим. Вид, ни одну ночь нельзя предугадывать здесь.